Добре утра! Доброго ранку, друзі. Ми вже на гостьовому майданчику і у нас прийшло дуже багато людей, гарних, красивих. Сьогодні будемо говорити про конкурс краси. До нас завітала Марта Солодневська, Марта Сподневська, перепрошую, переможниця конкурсу Міні міський Ровоград 2015. Владислав Сподневський її батько, надійна підтримка. Також Юрій Григор'єв, учасник конкурсу Міні-містер Кіровоград 2016. Ось такий гарний молодий чоловік. І Оксана Григор'єва, мама, а також Тетяна Синьок – директор модельного агентства Стайл Моделс, керівник проєкту Міні-містер, міні-містки кіровоград 2016. Ну, давайте, пожалуйста, во-первых, здравствуйте. Доброе утро. Во-вторых, пожалуйста, расскажите об этом конкурсе поподробнее. Что в этом году будет? Что нового? Ну, креативного? прежде всего, это не конкурс красоты. Конкурсов красоты достаточно много, и пусть в этом спектре соревнуются взрослые. Это конкурс красоты и детского творчества. И нам очень интересны дети, которые занимаются э, чем-то в своей жизни, чем-то интересным, достигают каких-то высот. Ну, естественно, дети, которые умеют себя представить на сцену, дети харизматичные, дети интересные, дети, которые опережают свое развитие. То есть, ну, на... главное, чтобы они были всевечно развиты. Да, Правильно? настоящие юные звезды, тогда только это будет действительно шоу, тогда это будет интересно. Э, в этом году у нас достаточно много номинаций, дети делятся на возрастные категории, у нас 23 участника, э, категория мини-мистер, мини-мисс, категория младшая мини-мисс, старшая мини-мисс и юная мисс Кировоград 2016. Mm -hmm. Mm -hmm. Сколько у вас всего участников зарегистрировалось? Всего на 40 регистрировалось гораздо больше, но на сегодняшнем этапе подготовки к конкурсу Участвуют 43 человека, именно такое количество детей будет представлено на сцене 8 июня. 8 июня Да, Театр Крапивницкого. Театр Хорошо. Mm -hmm. Замечательно. Марта, ты уже брала участь минулого року у этом конкурсе. Расскажи про свои вражения. Ну, мне понравилось сам процесс, что ну, подготовки, вот эти вот все. Само, ну. переживала тоже сильно. Переживала сильно, но не прям что ж. Сукні, в тебе були, мабуть, гарні, так? Так. А як папа к этому относится? Как творчество вам? Подготавливаем по всем возможностям. Ну и пытаемся участвовать не только в Кировограде, и выезжаем за пределы области. Были в прошлом году в Киеве. Заняла ты кто? Вторая маленькая мисс Украины? Да. Ух ты, ты уже у нас такая досвідчена участница. Можно? Моделью понуешь стати? Да. Угу. Хорошо. Прав правильному напрямку и даже молодец. Юрий, мама, что по поводу этого, что вы по этому поводу скажете? Как наважилась взять участие в таком конкурсе? Нас приглашали в прошлом году, но мы не успели, было много соревнований у Юры. А в этом году случайно зашли на сайт, я набрала телефон и повезло, связалась напрямую с Татьяной Владимировной, нас пригласили и когда подошло время, Ми вже приїхали непослі... непосредственно в самого агентства і почали працювати. Угу, прекрасно. Юрій, який в тебе талант? Я люблю уже мал... е, займаюся е, як... займаюся спортивною гімнастикою, а моє хобі танцювати. Угу. А як ти встигаєш це все? В якому ти класі навчаєшся? уже у шестому, ну уже у шестому человек уже шестого. можешь планировать теперь свидание, чтобы с так? мама будет сопровождать с Криси. стараемся мы с папой везде вместе с детьми быть, да, вчера был последний звонок, теперь будет немножко больше времени. стараемся нам очень понравилось участие, пока подготовка в этом конкурсе. не знаю как детям, ну Родители, для родителей это тоже очень много значит, когда ты вместе. И даже вот. та такая спи, проживание. Да, и волнение. Это приятное волнение, подготовка. У и у меня, паши такие серьезные У меня есть серьезный вопрос. День. Юра, чем будешь брать жюри? Чем завоюешь любовь к себе? Харизму, и кажи, так? И красою. И какой гарный, и такой у тебя пиджак, сыний. И вот, да, вот движение пошло уже, да, жюри, уже в тебе. Хорошо, Марточка, а ты. Девчонки, держитесь, да? Ты танцуешь, может Только кайф, в да. Что, что? Танцует тоже. Ну да. Дома танцюешь. особенно. О, папа прям так сказал. И погнали. И подружки сходятся, и начинается фестиваль. Приглашайте В этом году мы как бы не намерены на победу, потому что второй раз в одной и той же номинации мы не сможем. Но участие для нас это приятное всегда движение, и поэтому мы все равно принимаем участие, независимо от результата. Татьяна, насколько много талантливых детей в этом году участвуют? Талантливых детей участвует очень много, и это, конечно, будет очень большая работа и тяжелая для жюри, потому а что. Какие критерии оценки? Критерии ужасно сложные, потому что, ну, если вы придете на конкурс Мисс Кировоград, вы имеете свои какие-то приоритеты красоты и вы оцените. Детей оценивать очень тяжело потому что они все непосредственные, они все очень искренние, они все очень интересны. Но, естественно, это вот то, о чем сказали дети, то, о чем сказала Марта, это вот харизматичность, это умение зажечь других вокруг себя. Иногда дети могут выполнять одну программу, одну и ту же программу верно, но только... Один человек может казаться звездой на сцене, мы это все знаем, да, вот на телевидении, там, в шоу-бизнесе, где угодно. Да, этот человек тоже хорош, но кто-то более ярок. И вот именно вот этот нюанс. Ну, конечно, это очень такое дело сложное, очень, как для меня, то неприятное, когда нужно вот действительно присуждать места. Но несколько раз мы предлагали детям и участникам, товарищи, давайте сделаем фестиваль. Чтобы, Просто, не было чтобы не было победителей. Но нет, они хотят места. Хочет конкуренции. Они хотят места, они хотят все-таки какой-то вот этой градации. Для нас дети все хороши. Мы за то время, что с ними работаем, сейчас с ними работает очень большой коллектив. Вот сейчас закончил очень интересный хореограф с ними постановку в каком стиле, в стиле хип-хоп. Uh -huh. Салиман, это, ну, в общем, мы пригласили очень известного хореографа. Он, к сожалению, не говорит по-русски, но дети быстро повторили английский, очень хорошо мы общаемся. Сейчас мы идем на следующие этапы нашего конкурса. То есть весь этот процесс очень интересен. Ну, всегда мы говорим детям о том, что, ну, нет здесь победителей и побежденных. Вы на сцене, вы уже победители, вы уже на это вынужденные, на горнейшие дети Кировоградщины. А какие конкурсные выходы будут? Конкурсный выход, украинский презентационный выход, это презентация участников, где ведущие заранее готовятся презентации, которую дети готовят с родителями. Это текстовая презентация, дети проходят в национальных костюмах, представляют себя. И ведущий зачитывает этот текст. Второй выход очень интересный вот этот, который я говорила, уже приготовлен у нас. Это твой стиль. Это современная хореография. В этом году мы взяли направление хип-хоп. И финальный выход тоже. Девушки наши очень обожают его. Это мальчики в классических костюмах, девочки в бальном пласте, все принцессы. Кроме того, есть конкурс фото, который уже прошел. Но итоги его еще непонятный, будут выставляться фотографии для голосования. В общем, интрига, как всегда... Интрига будет. есть, да, бешеные заходы голосов в, интер... в интернет-активном голосовании. То есть, в общем, это такой своеобразный ажиотаж вокруг нашего конкурса. Ну и есть. такой формат талант-шоу, ну, скажем так. Скажи, пожалуйста, чаще есть возможность... Даты заявку и взять участие? Ну, к сожалению, нет. К нам продолжают звонить, и даже были нарекания, мы официально заявили прием заявок до одного числа, но вынуждены были закончить прием заявок гораздо раньше, потому что желающих уже было очень много, мы просто физически не могли уже взять такое количество детей, но те, кто не успел в этом году, все впереди. <связать> угу. Спасибо огромное. Давайте напомним, значит, 8 июня, начало программы во сколько? В 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 часа. часа угу. э, театр имени Дети, вам удачи. Родители, вам терпения. <связать> <связать> а, а вам творчество. <связать> спасибо, спасибо, спасибо огромное. Спасибо. И вам было удачи. Ну, а мы увидимся после небольшого клипа. <связать> <связать> До свидания.